друзья. Сегодняшний день нам обещает быть насыщенным. Сейчас, если честно, час ночи, но кто нас будет останавливать, правда? Не обращайте внимания, пожалуйста, на посторонние звуки. Ну, ютуберша. Очень хочу стать популярной. Вообще, я вам снимать про Току-Боку или про Roblox. Какой-то дом. Ни разу не видела. Ни разу не спавнила. Ого. Такого дома у меня не было никогда. Так вот. Не знаю, что мы сейчас будем с вами делать. Но мне очень надо найти работу. Ставим мой любимый кабриолетик. Всем привет! Сегодня мы сыграем в Том и его друзья. Так, все, едем. Боже мой! Не знаю, что мы будем делать с вами. Но давайте, короче, съездим. Поездим по кафешечкам. И посмотрим. Первая кафешка. Боже мой, давайте. Ради вас я вырублю все динамики. Ну, хотя бы немножко. На одну включу. Давайте зайдем. И что-нибудь закажем, да? Вот и я. Ого. Бананы. Ладно, давайте выберем 8 самоцветов. Пунш и мороженое. Нет, без мороженого. Уже просто. Заказ номер 21. Где мой заказик? Вот мой заказик. Давайте готовить. Добавляем, смотрите, курочку в один из этих отсеков. Чтобы сделать 4 яйца, нужно 2 курочки. Добавляем вторую. Нет! Все, добавляем 2 курочки. Ждем, пока она дойдет до зелененькой. Завтра, наверное, буду снимать видео с братом. У меня с ним очень хорошее отношение. Очень люблю своего братика. Господи. Все, заказ у нас завершен. Забираем наши наггетсы. Давайте их ставим доброму человеку.
Ой, Алло. какая у нас детская Да, комната. извините, что сбросила. Тебе сейчас время на Телеграм? Видите, что включала микрофон. Так у нее есть и на телефоне. А сама говорит, что у тебя только. Извиняюсь теперь, что я выключаю микрофон, потому что у меня достала подруга моей сестры. Просто нормально. Скажу вам честно, я хочу быть против их общения. Что это Сонечка, боже мой. И давайте пойдем в этот ТЦ. Последняя. Или, вот, знаете, давайте откроем, наверное, свой бизнес. Да. Будет свой наш бизнес. Здесь открылась новая вот эта продажа машин. Давайте съездим туда. Мы едем по первой полосе. Вот. Здесь открылась такой магазин для покупки машины. Ставим машину обратно. Она у нас без номеров. Вот он. Здесь уже стоят такие две красотки, готовые к выезду. Все эти машины у нас за геймпас. Вот. И идемте на второй этаж. У меня жестко лагает, поэтому извините. И здесь у нас второй этаж. Рот свой закрой! Я опять выключила тупорылый микрофон, потому что, короче, этот бизнес нам не подходит. Едем искать новый. Не знаю еще, что поделать. Завтра, наверное, у нас будет самолет в Брукхевене. И мы с братом полетим, наверное, на Мальдивы в отель. Я нашла очень хороший отель, поэтому мы туда полетим. Вот так вот. Ну, еще не знаю, куда именно мы полетим.
Но я надеюсь, что на Мальдивы, короче. Очень хочу на Мальдивы. Давно там не была. Буквально сегодня вернулась с Дубая. И Мальдивы тоже прикольное место. Но я там была месяц назад, по-моему. Вот. Также я была в Сочи, в Турции, в Италии, во Франции. Все, наконец-то мы дома. Будем посмотреть, где я буду работать. Потому что выбрать, найти нормальную работу просто невозможно. Смотрите-ка у меня потолок. Оп. Оп. Вот. Включаем светик. Не. Ого. Прикольно. Так вот. Наверное, мы завтра полетим. Завтра самолет. Где-то сколько? В 4 часа дня, верно? Или в 4, или с самого утра. Не помню, когда именно. Билет. Вот он. Билет. Да, у нас завтра где-то с утра. С самого утречка. Вот, давайте пока что, наверное, не знаю, строим комнату. Что не знаю, что мне еще делать. Ой. Готово. Тут как-то еще тут розовенькое зеркало. Поэтому вот так вот. Кышку кто написала. Не знаю. Короче, ребятки, мы с вами завтра встретимся, когда я уже прилечу. На Мальдивы, наверное. Да, на Мальдивы мы завтра полетим. Вот. И я выбрала роскошный, ребяточки, отель. Этот отель 6-звездочный. И поэтому я его выбрала. Вот так вот. Короче, ребяточки, встретимся завтра, когда я уже буду вылетать. А на этом все. Всем пока-пока. Ставьте лайки и подписывайтесь на этот канал.